want somebody, tell me, answer if you can. I want someone to tell me what's the soul of a man. I'm going to ask a question, answer if you can. Will anyone here tell me what is the soul of a man? Ну что, первый подъем, пешком идем. До этого ехал на велике. Странно, откуда силы были. Я в Грузии был вообще сдохший с самого начала. Помните, кто смотрел? А тут я все это время ехал на жаре и поднимался. Подъемы тоже крутил. Ну, не особо резкий, но тем не менее. Ноги сгорели. Блин. У меня обычно очень плохо загорают ноги. Ну, икры, ляхи. Вот, тело смуглое, ноги всегда белые. И я как-то так подумал, что не сгорят. Наивный лох. Не смазал их кремом. Уже печет. Это плохо. Значит, уже жжет нормально. Подломался. Возьму холодного пива или колы, еще нибудь. Не могу больше. No English? No. Okay. Drink. Orange. Yes. Да. Con azúcar. How much? 80. 80 песо за холодный напиточек. Я очень хочу пить, ребята, я просто подыхаю. Боже, как мне хорошо. Как мне хорошо. Нету сил, все. Я готов просто упасть и сдохнуть. Мне кажется, сейчас ловлю тепловой удар. Осталось чуть-чуть. Немножко знобит уже. Несмотря на страстное желание поскорее освежиться, я решил разбить лагерь подальше, на отшибе. Под раскаленным солнцем майка создавала парниковый эффект, я затекал потом, чувствуя себя как в бане. Но снять нельзя, сгорю, и приходилось сдерживаться, чтобы не сорвать ее с тела. Потерпи, еще чуть-чуть. Оставляем велосипед и идем смотреть, что там вот. Какие-то развалины зданий. Так все местечко. Возвращаемся, велик темно, чтобы не сперли. Поставим там палатку. Здесь не будем.
Я знаю, я отвратительно жирный. Я сам себе противен. Я похудею, ребята. Я похудею. Ребята, мне страшно! Очень соленая! Как классно! Какая теплая вода, ребята! Сейчас кажется, акула такая поплывет, знаете? Я несу ерунду всякую, простите. Это в какой-то степени причастие. Это первый поцелуй. Здравствуйте. У кого сгорели ножки? У Валерки сгорели ножки. Кто тупая обезьяна? Валерка тупая обезьяна. Почему тупая обезьяна? Неважно. Почему? Потому что не намазался кремом. А еще почему? Потому что долго ехал. А еще почему? Я не знаю. Короче, ноги сгорели, очень болят, руки болят сгоревшие. Ветер усиливается, но это хорошо, свежесть. Хотя у меня растяжки и, в принципе, палатка стоит на соплях, потому что у меня колышки не для песка. Для песка специальные такие толстые колышки, чтобы держали крепко. А у меня простые классические колышки. Если будет сильный ветер, а тут бывают ураганы, то меня сметет. Но я надеюсь на лучшее. Надеюсь, ночью в гости никто не придет. Я гостей, скажу честно, не жду. Короче, надо сполоснуть кастрюльку, надо шмутки сполоснуть. Блин, уже темнеет. Когда темнеет, ночью на охоту выходят акулы. Подплывают близко к берегу. Стремно. Акула может напасть на глубине по колено, чтобы вы понимали. Сколько лет мне было, когда прочел «Челюсти», роман о большой белой акуле, перекусившей пополам девушку, купавшуюся в ночном океане. Сколько? 10? 12? Я был такой мелкий, совсем дитё. Насколько же сильно роман печатался в сердце, если спустя столетия, миллениумы, седоватым мужиком, еле передвигая ноги от страха, будто с каждым шагом становясь меньше, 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 чтобы подойти к темной воде 10-летним мальчишкой. И мне кажется, океан шепчет: быстро темнеет, уходи и приходи завтра, иначе не увидишь рассвета. Знаете,
Иногда богатое воображение — это воистину проклятие. Блин, я такое ссыкло. Было страшно. Так прогревается горелка бензиновая. Когда ты пользуешься бензином, надо сначала прогреть ее. Немножко бензина выпустить, зажечь, а потом начинать уже ее нормально использовать. Вот пошло. Очень тепло, ребята, очень. Я вот обнаженный сижу и мне жарко. Осталось совсем мало воды. Пришлось, соответственно, совсем мало в кастрюльку налить. Чтобы осталось на завтра еще буквально пару глотков с утра. Стаканчик. С этого стаканчика можно будет пытаться сварить немножко риса или же просто его выпить. Возможно, это керосин я купил, поэтому так хреново горелка работает. И так сильно дымит. Совсем мне это не нравится. Нет, сэр, нет, мэм. Вы гляньте на это. Ладно, доготовим. Вскипятим воду. Фу, воняет. Блин, потухло. Что-то с ней не то, ребята. Делаем картошку на еле теплой воде. Ладно, выключаем свет, пусть мухи летают. Главное, чтобы горелка работала. Надо посмотреть, что с ней не так. Добавим перца. Да, сэр. Да, мэм. Вкусно. Ладно, сейчас поем и спать. Все, надо вырубаться. Пока так себе идет. Красиво, но я адаптируюсь, и все такое непонятно. И пока я, наверное, даже не в восторге. Так вам скажу. Ладно, завтра новый день. Ну вот утро. Очень жарко, очень душно. Такое глумое состояние, невменяемое какое-то. Духота, жара. И несмотря на то, что я поменял внутрянку, внутрянка сейчас здесь такая сетчатая, все равно это не палатка, а теплица сейчас. Рядом море. Надеюсь, что оно поможет. И кокосовые орехи. Я их насобираю, буду пить сок. Такие дела. Было еще относительно рано, но жара уже становилась невыносимой. Воздух спертый, душный, несмотря на близость океана. Собирайся и уезжай, Валерка. Куда? По такой жаре? Да я же сдохну, задохнувшись влажной духотой под раскаленным солнцем. Плюс парящие леггинсы с майкой с длинными рукавами. Это как тренироваться в парилке, придя в баню. Ничем не прикрытые вчера кисти рук обгорели, равно как подъемы стоп. И я подумал, что нужно одеть носки, иначе кожа вскоре запузырится. Плевать. Рядом океан, рядом сказка. Она ждет меня, и я не уеду, не накупавшись вдоволь.
хорошо. Горчичка. Такая, знаете, как на автозаправках в хот-доги кладут. Вкусно. Ну, конечно, проголодался очень. Поэтому вкусно. Ну что, ребята, пошли за орехами. Нам нужна вода. Заходишь в рощу, тебя накрывает сразу жара. Очень жарко. Я намазал лицо кремом, а также шею. Такое ощущение, что я иду, знаете, это какая-то Колумбия. И здесь фазенда какого-то наркобарона. И я иду, и сейчас меня поймают его приспешники, его охрана, и привезут к нему. Как жарко, ребята. Я просто ощущаю этот жар. Что-то в этом есть. Вот они, кокосы. Но уже старые, наверное. Никуда не годные. Есть молоко. Подтухший, как я понимаю. Идем дальше. Вот кокосики. Вот они хорошие. Надо до них дотянуться как-то. Не слишком ли они зеленые, я вот думаю. Надо более спелые найти. А эти? Офигенный, сладкий. Вот такой представлялся этот сок.
подбродивший, но не сильно. Ребята, вот такой. Там зеленоватые штуки были, как после. Ничего себе. Какой нежный. Мягенький. Ножом вырезается запросто, видите? Вот. И на вкус просто как сказка. Он мягкий и очень нежный. Вот это такое. Жарко. Чувствуется другой, чужой мир. Мир интересный. Полный романтики. Знаете, ребята, я хотел бы эту осень, если получится, провести в Латвии. Сходить по грибы, поставить там палаточку, сготовить себе грибной супчик. И пусть даже будет дождик, ничего страшного. Но... What's up, amigo? Но... вы знаете, сбился. Да, пусть будет дождик, ничего страшного. Это будет прикольно. Короче, я еще не раз, не два буду скучать по своим местам, где я взрослел, где рос. Но знаете, что я скажу вам? По итогу я не пожалею, что отправился. Только если меня не убьют или не покалечат. Завидую Руслику Велину. Он постоянно может что молотить языком. У меня так и получается. Я хотел бы, но, знаете, нужен талант для этого, наверное. Я могу болтать без умолку, когда выпил кофе, когда дико на подъеме. А бывает такое, и очень часто, что у меня такое медитативное настроение. Мне хорошо, мне здорово. Я исследую взглядом окрестности вокруг. Вдыхаю запах коровьих лепех, жары, травы. И мне здорово. Но говорить как-то тяжело. Потому что я весь здесь, в пути, в путешествии. Не знаю, как объяснить.
Руся, хотел бы, как ты, уметь болтать все время, блин. Не получается у меня. Кто такой? Кто такой злой? Бычок? Ух, какой! Agua Pulse del Este, procesada con el secreto. Ну вот на трасса идет. Машин мало, это хорошо. Все жарче и жарче. Мне бы какую-то кафешку найти, перекусить. Но что-то их нету. И, возможно, еще очень долго не будет. Ну, по карте непонятно, не видно ничего. Только дорога. Это плохо. Уже трудно дышать. Еще полчаса. Еще полчаса хотя бы. И прятаться. Жара. Всепоглощающая жара. Типа удар наступает постепенно. Ну, по крайней мере, так у меня было в Таджикистане. Один день чуть хуже стало, второй день еще чуть хуже стало, третий день хоп, хана. И сейчас я иду по стопам Таджикистана. В плане ощущений. Надо прятаться и освизываться. Руки. Надо их прятать вот так вот под рукавами. Духота давила, но я утешал себя тем, что сейчас сжигается жир и уходит дряблый, мерзкий живот. Кто-то скажет: эко-невидаль, я вон тоже жирноват, и что? Ничего, если ты не провел в свое время 1000 часов в боксерском зале, лежа под штангой и бегая утренние кроссы. А я слишком много заплатил, чтобы равнодушно смотреть на висящий живот. Я запустил себя, утешая тем, что вот еще чуть-чуть, вот закончу сериал, вот раскручу канал, вот залечу больные плечи, и тогда... А потом вдруг бац! И увидел отражение в зеркале, каким-то отстраненным, незамутненным взглядом. Кто это? Неужели я? Нет, я такой. Или такой. Нет, парень. Таким ты был раньше. Tie another one to the rafts, baby. Hey, kids, rock and roll. Nobody tells you where to go, baby. What if I ride? What if you walk? What if you rock around the clock? Tick, tick, tock. What if you did? What if you walked? What if you tried to get on? Ну что, мол, здесь кормят, мол, здесь можно пожрать, кто знает. How much? One piece. Eso es maybe $3. $3?
Too expensive, man. Yeah. $3. Thank you, buddy. Ну что, взял ледяное пиво. 150 песо, это получается где-то $3. Как хорошо! Я нашел цель, ребята. Это дико здорово. Короче, поеду искать, где можно покушать. Голодный, как собака, больше нет. Я голодный, как собака, ребята, все уже. Готов съесть все, что угодно. What's up, guys? Интернет. En esa casa, dobla ahí. Ага. Sí, dobla ahí. Здесь? La otra, la otra. La otra. Sí, ahí mimito. Спасибо. Несмотря на подсказку, я не нашел кафе. И мне вызвался помочь дед, стоящий сейчас позади. Это оказалось совсем рядом, метрах 70. Видя, что деду моего спасибо мало, я начал рыться в карманах. Дед, держи. Нормально? Ну что, пришлось дать деду песо за то, что у меня 25 песо, за то, что меня сюда довел. Ну, здесь все за бабки, я так понимаю. Бесплатно ничего не бывает. YouTube. YouTube? Да. А YouTube давай. Я want это и курицу. Это и курицу, да? Окей. И салат. Угу. Как фигово не знать языка. Я себя чувствую полным дебилом. Но ладно, это детали. Сейчас главное поесть. Что мы видим? Мы видим рис. Рис, курица, салатик. Мне воды принесли, но боюсь ее пить. Не знаю, может она из крана или бог знает откуда взята. Это стрёмно, можно травануться. Я не знаю, откуда она взялась, но такая холодная и соблазнительная, что решил пить ее. Потом посмотрим. Блин, пока. Чем это обернется? Oh, I'm sorry. Oh, man. I'm sorry. Forgive me. Блин, я разлил на пацана воду, так как нечаянно опрокинул ее. Это Валерка. Oíste. Big aqua. Grande. Ah. No. Es cerrado allí. Mira, vean si está abierto. Allá. Allá, allá, Ага. allá. Al fondo. Спасибо, моя хорошая. Ya. Gracias. Fondo, aquel que se le ve las tres puertas ya abiertas. Allá arriba. Ага, спасибо. Amigo. Está el frisón a 50. Шапка. Gorra. Они шапка.
А, окей, ладно. Así su papá tiene un respeto y le queda un 200, un 300 pesos. Еще 10 километров, и можно будет ставить лагерь. Так, ушли с главной дороги. Нос обгорел. У шляпы края короткие, и из-за этого нос обгорает. Они его не могут спрятать, кончик носа. Моего длинного носа. Да ё-моё, еще один. Давай, Валерка, ты сможешь. Сможешь, Валерка, или нет? Привет, лошадь. Ищем местечко, ребята. Уютное по возможности. И чтобы не на виду. И недалеко, чтобы было от пляжа. Который вот здесь вот. Вон машина идет. Дальше пляж. Как мой платочек. Купил, чтобы спасти свою несчастную шею. Можешь поставить на холмике. Вы же знаете мою любовь к холмикам. Красиво на холмике. Тощенькие лошадки какие-то. Не такие упитанные, как на Алтае или в Грузии, Таджикистане, Кыргызстане. Гляньте, ребра торчат. Совсем худая лошадка. Совсем лошадка худая, говорю. Что там за дерево? Это не какао? Надо будет нагуглить. Мне сказал подписчик один, что очень вкусные какао. Плоды. Главное съесть какао, а не какую-то левую фигню. А так можно и кони кинуть. Один велосипедист-путешественник, не помню кто, так помер. Съел что-то такое непонятное. В России причем. Как раз не так давно, когда, ну, в разгар этой коронавирусной истерии. Поехал в лес там пожить какое-то время, помедитировать, не знаю. Что-то съел не то. Упс, и нет человека. Да. Тут вижу гору кокосов. Хрен знает, что за дерево. Какао, не какао. Странно, не вижу ни одного нормального ореха упавшего. Пусть немножко потухшего, но упавшего недавно. Все какие-то сухие, высохшие, гляньте. А на прошлом месте стоянки были такие орехи. В чем причина?
Может, местные говноеды пособирали все орехи, что Валерке не досталось? Регулярно их собирают, здесь ходят засранцы. Не знали, что ли, что я приеду? И захочу пить орех-орешек, динделебом. Нету орехов. Один сушняк. Хорошо воды с собой, нормально. Не, кто-то их тут собирает, вскрывает. Да. Ну ладно. На пальмах висят. Так, что мы видим? Что мы бачимо? Орешек. А ну-ка. Блин, легкий. Уже вытек, наверное. Да что такое? Да, видно, лопнул, уже растекся. Он должен быть тяжелый, а он легкий. Сейчас как упадет на голову. О, гляньте. Малыши, как желудь размером. Вот, может, там тоже что-то есть? Хоть немножко жидкости вкусной. Ладно, палатку ставить. Кто такой? Кто кричит? Что лошадка хотел? Короче, у меня коврик самонадувашка терморест. Он должен сам наполняться воздухом. Тут такое внутригубчатое вещество, которое само воздухом как бы наполняется. А прошлый мой терморест, который был со мной на Памирском тракте, и который потом подарил Дашке, Даше, ну, с которой познакомились на Алтае, он сам воздух не набирал в себя, хотя должен был. Вот. Посмотрим, как будет этот. Это та же самая модель, только немножко усовершенствованная. Тут клапан такой более сложный, интересный. Воздух моментально выдувается. Повернул, нажал, и просто весь выходит мгновенно. Короче, глянем, как он. И нет. Такого барахла, как было со мной в Грузии, я больше не хочу. Тот коврик я отправил одному подписчику. Попросил, я отправил. Мне не жалко. Надеюсь, ему будет удобно. Многим нравятся эти коврики, но мне он вообще не зашел. А терморестик — это просто сказка. Что у тебя, Валерка, за спальник? Спальник самый простой. Я сказал бы, простейший. Фирма Баск. Наша, российская. Летний спальник. Но он слишком теплый для этой погоды. Ну, по крайней мере, для той, что держится сейчас. Я его использую как подушку. Сворачиваю. И получается подушенция. Ну что, коврик надулся почти полностью. Я сделал еще буквально, 5 додувов, 5 раз в него вдул воздух. И все отлично. Так что, молодцы, терморест. На месте не стоите. Валерка одобряет. Видите палатку, ребята? Ну что, купаться? Почему ты, Валерка, в своей майке? Простираю заодно ее, чтобы была свеженькая. Ау, вода холодная? Или просто кажется холодной? Ау! Ауч! Зыбкий песок! А! Ой! О! Фу! До глубины идти долго здесь, но не так, как в Балтийском море. Точнее, не так, как у нас в Балтийском заливе со стороны Юрмалы.
Ого-го! Вода была теплой и очень соленой. Окунаясь в нее, я подумал, что как-то странно все. Вот вроде и Доминикана, а как-то по-другому я представлял. Океан красивый, но не такой, как видел на картинках. И песок желтый, а не белый. И людей нет, только я и наступающий вечер. Вроде сам искал подобное место, но как-то по-другому все. И как-то странно. Как будто я в зазеркалье. Быстро темнело, и я подумал об акулах. Все-таки знаете, я вам скажу, наши широты, они самые лучшие. У нас есть и зима холодная, и осень, грибочки, мох, дождики. Так хочу дождя, не представляете себе. Дождики есть. Лето жаркое и не очень. Весна, все цветет, расцветает. Все-таки у нас, да, у нас самые лучшие места. По крайней мере, сейчас я так думаю. Россия, Латвия, неважно. Ну, Россия огромная, естественно. Я понимаю, что там есть и гнус, и мошка, и все остальное. Я имею в виду среднюю полосу. Может, это не очень яркая природа, ребята, но у нас плодородная земля. У нас хватает рыбы в озерах, в реках, если не травить. Вот, у нас солнце ласкает, греет, а не испепеляет. Понимаете? Зима, правда, суровая довольно. Но для этого есть избушки. Такие дела. Ладно. Не лезь мне, да? Полежу просто. Повтыкаю в телефон и буду засыпать. Доброе утро, страна. Блин. Вчера ужин не доел. Думал, что здесь с утра скушаю. Гляньте. Думал, тростники просохнут за ночь. Хрен там было, мокрое. Как я сказал, влага. А мне надо сегодня их одевать. Так, ладно, надеюсь, что немножко подсохнут, пока соберу лагерь. И подзарядим батарейки для GoPro. Что-то они быстро сели очень. Красивый, красивый, но чужой мир, ребята, чужой. Холодная вода. Remember the good old 1980s when things were so complicated. I wish I could go back there again and everything could be the same. I've got a ticket to the moon. I'll be leaving here any day soon. Yeah, I've got a ticket to the moon, but I'd rather see the sunrise in your eyes. Got a ticket to the moon. I'll be rising high above the earth so soon, and the tears I cry might turn into the rain that gently falls upon your window. You'll never know.
Fly